вышел сегодня вечером подышать свежим воздухом, веющим с океана. Закат догорал на галерке туманным веером, и туча клубилась, как крышка концертного фортепиано. Четверть века назад ты питала пристрастие к люля и к финикам, рисовала туши в блокноте, немножко пела, развлекалась со мной. А потом сошлась с инженером-химиком и, судя по письмам, чудовищно поглупела. Теперь тебя видят в церквах, в провинции и в метрополиях, на панихидах по общим друзьям, идущим теперь сплошною чередой. И я рад, что на свете есть расстояние более немыслимое, чем между тобою и мной. Не пойми меня дурно, с твоим голосом, телом, именем ничего уже больше не связано. Никто их не уничтожил, но чтобы забыть одну жизнь, человеку нужна как минимум еще одна жизнь. И я эту долю прожил. Повезло и тебе. Где еще, кроме разве что фотографий, ты прибудешь всегда молода, весела, глумлива. Ибо время, столкнувшись с памятью, узнает о своем бесправии. Я курю один и вдыхаю гнилье отлива. Да-да, благодарю, я собираюсь. Да-да, я понимаю, провожать меня не следует, да я не потеряюсь. Ах, что вы говорите, дальний путь? Какой-нибудь ближайший полустанок? Ах, нет, не беспокойтесь, как-нибудь. Я вовсе налегке без чемодана. Да-да, пора идти, благодарю. Да-да, пора. И каждый понимает, безрадостную зимнюю зарю над родиной деревья поднимают. Все кончено, не стану возражать, ладони бы пожать и до свидания. Я выздоровел, нужно уезжать. Да-да, благодарю за расставание. Вези меня по родине такси, как будто бы я адрес забываю. В умолкшие поля меня внеси, я, видишь ли, с отчизны выбываю. Как будто бы я адрес позабыл, к окошку запотевшему приникнул, и над рекой, которую любил, я помолчу и лодочником крикну. Все кончено, теперь я не спешу. Езжай назад спокойно, ради Бога, я в небо погляжу и подышу холодным ветром берега родного. Ну вот, вот и долгожданный переезд. Кати назад, не чувствуя печали, когда войдешь на родине в подъезд, я к берегу пологому причалю. Всего-всего.
Что твой сыр дырявый после стольких зим, неизвестно кто или что стоит в углу окна за шторой, и в мозгу раздается не неземное до, но ее звучание, жизнь которой, как даренные вещи, не смотрят в пасть, обнажает зубы при каждой встрече. От всего человека нам остается часть речи вообще, часть речи. Мы будем жить с тобой на берегу, отгородившись высоченной дамбой от континента, в узеньком кругу, сооруженном самодельной лампой. Мы будем в карты воевать с тобой и слушать, как безумствует прибой, покашливать, вдыхая неприметно при слишком сильных дуновениях ветра. Я буду стар, а ты молода. Но выйдет так, как учат пионеры, что счет пойдет на дни, не на года, оставшиеся нам до новой эры. В Голландии своей, наоборот, мы разведем с тобою огород, и устриц будем жарить за порогом, и солнечно питаться осьминогом. Я в зеркало через плечо взгляну и обнаружу за спиной волну. И старый гейгер в оловянной рамке на выцветшей и пропотевшей лямке. Придет зима, безжалостно крутя осоку нашей кровли деревянной, и если мы произведем дитя, то назовем Андреем или Анной, чтоб к сморщенному личику привит не позабыт был русский алфавит, чей первый звук от выдоха продлится и, стало быть, в грядущем утвердится. Мы будем в карты воевать. И вот нас вместе с козырями отнесет от берега извилистость отлива, и наш ребенок
будет молчаливо смотреть, не понимая ничего, как мотылек колотится о лампу, когда настанет время для него обратно перебраться через дамбу. Thank you.
нет. Не столь длинна тоска, как ты ее пытаешься представить. Вели мальчишку за вином отправить, восславил Бахуса, и вот моя рука. Три конных варвара маячили у стен. Северых видел. Неказисты, рыжи, внутрь не посмеют убояться грыжи. Не вправить после. Выпьем. А затем даруй мне мед и влагу приоткрытых губ. Язычок касанием распутным страсть отворит, и мы ложимся, будто ложимся в лодочку на зыбком берегу. И оттолкнемся. И подхватит нас прибой, вздымая к небесам от звезд и выше богов. И ты в тоске попросишь тише, себя помыслив не рабыней, но рабой. Я стар прекрасный, кокетничать грешно, в такие годы нимфа нет сомнения. Давай отпразднуем твое освобождение тяжелым неразбавленным вином. Вот чаша цинья. Чернь, серебро и синь. Тончайшее творение ювелира и совершенное, как эллинская лира, вертящаяся в круг своей оси. Отпей сама и дай отпить тепла с той стороны, где отпечаток губ приметен. Фалернская приглушит привкус смерти, что за сестерцей продал мне эскулап. Не плачь, свободная, спина твоя дрожит. Возрадуйся, тебе не знать, печалясь о том, что утром мне Север сказал, прощаясь, ни нам, ни Риму этой ночи не прожить. We'll be right back.
зима, пусть расскажет мне кто-то другой. Пусть ведет меня 9 кругов по единому звуку, я пойду, потому что мне нужно ослепшей рукой чью-то чувствовать руку. Потому что живу на причале, и воздух рябой обжигает дыхание смесью шафрана и скорби. Потому что ныряю ночами в почтовый разбой, отправляя послание по адресу Urbi et Orbi. Потому что один, потому что ноябрь не зима, потому что троллейбусы варят холодную кашу. И уже не посмею насытить игрою ума этой горькой поэзии, горькую чашу. Остается остаться тебе, Велимир, на способность поверить в дверной распахнувшийся зуммер. Так Господь, сотворивший расколотый надвое мир, усмехнулся и умер. В теле холодном, как утро над Андами, или в мокрых осенних проулках под тенью брусчатки, или в подлеченной лаймом дешевой текиле, высохшей годы назад на беспалой перчатке, в гонке по горному городу, в памяти, вроде, ты и не ищешь его, наглеца, самозванца, лживого, точно чужие стихи в переводе на торопливый жаргон поцелуев и танца. Длинный в нелепой одежде из мягкого блеска, ливень как ливень, единственный, бывший однажды, вроде и ты для него не скользящая леска, ниже щетины на горле, лекарство от жажды. Вы вернетесь, но здесь, над жаровней с углями, в байкерском баре, на все еще юном востоке, светит квадратное солнце с кривыми углами. Ваш амулетик, случайно забытый на стойке. Идти на берегу, сидеть на берегу, рисуя музыку расслабленной рукой, любить, а к ночи задохнуться на бегу от босса-новой в перестрелке городской. Летят, как ангелы, пронзая горизонт и превращая дикий пляж в концертный зал 12 медленных трассирующих нот. Неравномерно темперированный залп. Песок и копоть. Откровение и смерть. Земля не станет белой, как не очищай. Вся жизнь — агония, и стоит умереть, не унижаясь до агонии. Прощай. Все, босса милая, но проклят или свят, очнусь и слышу, как во мгле поют серебряные дудки и скользят по струнам ангелы к серебряной земле. Thank you.
Седьмая ночь, еще копытами не вызрела, еще оркестрик на пологом берегу, ресницы вниз, и миг от выдоха до выстрела, и птицы в небе, точно ноты на снегу, сверкнет над городом, взорвется электричество, слетятся звезды на осеннее пальто. Как там живется вам, мое величество, под ярким зонтиком ночного шапито? Долги уплачены, моя, дела улажены, коробка сладостей пуста уже на треть, глаза накрашены и губы напомажены. Да только некому на это посмотреть. Давай подправим этот миг, пройдемся ластиком по темным строкам от пылающих корней. А если крылья подарить китайским ласточкам, то станет все еще чудесней и страшней. Последний такт. Платок взлетел, картинка выцвела, толпа качнулась, кто-то выкрикнул «Держись!» И этой вечности от выдоха до выстрела осталось целое мгновение на жизнь. Привычно доедать до последней крошки. Привычно доживать до финальных титров. Сценарий жизни старой подвальной кошки достоин 9 уссурийских тигров. Сценарий лжи. Люблю кирпичи из ила, тяну больное, путаюсь в алфавите, честнее, пока не поздно, разлить чернила и кинуть грош хорону, и встать, и выйти. И вновь под темноте, за бессонным стражем, в окраинном кинозале, в луче экрана, где мир, подобно мне, короткометражен, а я всего лишь пепел над океаном. Thank you.
где-то вдаль догорается и фонарь ярче гора. Ночные спутники вы, фонари, и не дают они людям сбиться с пути. Ночные спутники вы, фонари, город ночной, землица в веке. Мостом, в сказочном сне, окна больших домов погасили огни, лишние уста горят фонари. Окна больших домов погасили огни, лишние уста горят фонари. Светло. Поэтому я хочу прочесть вам, на мой взгляд, лучшее в мире стихотворение о любви, которое тоже написал ваш земляк Николай Степанович Гумилев. Сегодня я вижу особенно грустен твой взгляд, и руки особенно тонкие, колени обняв. Послушай, послушай, далеко на озере Чад изысканный бродит жираф. Ему грациозная стройность и нега дана, и шкуру его украшает волшебный узор, с которым равняться смелится только луна, дробясь и качаясь на влаге широких озер. Вдали он подобен цветным парусам корабля, и бег его плавен, как радостный птичий полет. Я знаю, что много чудесного видит земля, когда на закате он прячется в мраморный грот. Я знаю веселые сказки таинственных стран, про черную деву, про страсть молодого вождя. Но ты слишком долго вдыхала тяжелый туман. Ты верить не хочешь во что-нибудь, кроме дождя. И как я тебе расскажу про тропический сад, про стройные пальмы,
на запах немыслимых трав. Ты плачешь. Послушай. Далеко на озере Чад изысканный бродит.